Ребята и девчата, всем привет! Автомобиль Peugeot 307 с неисправностью не работает правый стоп-сигнал. Сгорела масса в заднем правом фонаре. Владелец поменял вот выгоревшую, выгоревшую плату на другую. Разъем прикрутил вот так, но это не важно нету стопов. Вывод стопа находится возле массы, которая горела. А на этом автомобиле управление стопами идет через электронные ключи. Поэтому смотрим блок. Блок Peugeot 307. Управление стоп-сигналами. 14-15 вывод. Разбираю, проверяю. Думаю, что там выгорел ключик. Плата блока комфорта залита лаком. Это усложняет поиск, но ничего. Скорее всего, вот этот ключик. Сейчас прозваниваю. Нашел откуда приходит этот вывод. Наш правый борт. Микросхема VNQ830. Это драйвер. Управление механизмами. В данном случае лампа стоп-сигнала. Это у нас правый борт, а вот это левый борт. Диодной прозвонкой проверяю выводы микросхемы. У исправных есть диодный переход, падение напряжения. А у наших сгоревших выводов нету ничего. То есть в драйвере установлены транзисторы. Каждый имеет транзисторы полевые, каждый имеет обратный диод. Вот в исправных каналах диод звонится, у пробитых нет. Замена драйвера. Выпаял драйвер. Покупаем новый и устанавливаем. Владелец отрезал старый разъем, но мы видим, что массовый провод, который выгорел, и рядом с ним вывод стоп в коротком замыкании. Если взять и прозвонить, то увидим короткое замыкание. Услышим, увидим. Короткое замыкание, поэтому сгорел драйвер. Не выдержал такого издевательства. Ну а плохой контакт, потому что потому... кстати на левом фонаре та же самая картина. Стоп, контакт массы начинает выгорать. Это исправим. Здесь ремонт простой, припаиваем на провод массы маму сюда припаиваем провод с папой и соединяем массу клемки в термоусадку и одеваем снял эту желтую изоленту как мы знаем на желтой изоленте работать не будет это вот здесь такая везде пайка интересная где-то есть олово, где-то его нету. Ну ладно, это не беда. Исправляем. Где-то вообще нету. Восстановил провода, пайка термоусадка. И сейчас изолентой замотаю. Это клемма массы. Вот так это выглядит. Отлично. Владелец купил деталь. Впаиваем. Впаял новый драйвер. Собираю, проверяю. Устанавливаю блок комфорта и проверяю. Проверяем. Сейчас не светят стопы. Нажимаю один раз на стоп сработало какое-то реле. Горит левый, верхний, правый не горит. Начинаются какие-то заморочки. Педаль не нажата, стоп горит. Выпаял микросхему, начал прозванивать. Она вообще не звонится, как будто пустышка. Это же надо такое. Просто пустышка. Чтобы сравнить две микросхемы, слева новая, Справа бэушная, родная. Проверяем диодный переход между выводами. Это родная. Массы спаял вместе. Новая. Просто пустышка. Просто пустышка. Новая микросхема пустышка. Проверяю выходные выводы относительно плюса. Плюс и на выход проверяем. Оригинальная. Первый канал. Есть переход. Второй канал. Есть переход третий канал и четвертый у нас тот, который был замкнут, не рабочий. Теперь проверяем новую. Полностью пустышка. Вот так покупать новые микросхемы. Поскольку в наличии таких микросхем нету, эту ждали три дня. И смысла еще раз заказывать такую нету. Припаяю оригинальную и что-то придумаю через транзистор или через реле. Включать правый стоп. Потому что это никуда не годится. А машина должна ехать. Впаял родной драйвер. Теперь проверяю. Проверяю. Стоп. Отражение. Так, светит. Поворот. Поворот тоже пропал. Поворот есть. Противотуманка. Есть. Противотуманка тоже пропала. С новой микросхемой. Со старой все работает. Теперь нужно придумать, как взять питание, то есть управление на правый стоп сигнал. Думаем. Есть два варианта, как поступить в данной ситуации. Можно взять постоянный плюс через реле пустить на правый стоп-сигнал, а управлять с помощью левого стоп-сигнала. И второй вариант – это внутри блока что-нибудь с транзисторами припаять. Сейчас подумаю. С релюшками не хочется здесь возиться. Есть желание впаять электронный ключик. Пробую. Жаль, не нашлось ни одного поканального транзистора. С N канальными захотел заморачиваться. В общем, здесь э, реле. Реле. Управление идет с выхода рабочего стопа. Дальше минус. Это минус. Там стоит еще диодик SMD-шный между выводами. Потом плюс через предохранитель 7,5 Ампер на выход второго стопа. Ну, в принципе, и все. Вот что получилось. Так, провод в провод в термоусадке. Предохранитель в термоусадке. На реле. На реле стоит диод СМД. Чтобы импульс обратный гасить. Ну, вот так подключено. Чтобы это все тут не болталось на двусторонний скотч и сверху прижимается крышкой как раз высоты хватает установил блок на место проверяем смотрим в отражении оба стопа работают слышно как щелкает реле левый поворот работает правый работает габариты стопы туманка все работает задний ход все работает отлично окей ремонт удачный проводка нетронутая блок не тронут при желании можно заказать оригинальную деталь впаять и все будет работать в штатном режиме либо же так ездить на этом всем всего хорошего и до новых встреч